Ладно, новоречные свята на порозе. Живет живете за местом, прикрашает и ялынку, будинок. Да, у меня есть э, во дворе еле голубые ели, вот, которые мы ну, года четыре назад нарядили, так не снимали. И весной, и летом эти игрушки почему-то очень незаметны на этой елке. Никто, ни один человек, который приезжал ко мне в гости, не заметил, что она украшена по-новогоднему. Когда ты включаешь иллюминацию, уже в декабре, когда идет снег, она подсвечивает эти новогодние игрушки, и поэтому вот все здесь было сделано один раз и на много лет вперед. У вас эко Новый Рик. Я вообще в целом очень эко-человек. Очень люблю природу и очень люблю планету прежде всего. Мы сгадали про все эко. Насправді, зараз люди намагаються ще й перейти на такі засобы, засоби щодо опалювання. Ти чим опалюєш? Коштовним газом? Чи перейшла теж на якісь інші засоби? Твердотопливне отопление это называется. Теперь я уже это знаю, когда можно отапливать, там, например, скажем, и дровами, и там, я не знаю, чем-нибудь еще там, тем, тем, что горит. Я, к сожалению, газом, к сожалению, вот, я думаю, что рано или поздно это, конечно, закончится. Фундамент сам он встраивается в землю и просто от самой земли можно отапливать и охлаждать дом. То есть технологий очень много. Все зависит просто от того, есть ли у вас деньги на это. А, то кто ты уже опановываешь потроху, уже дизнаешься про новые технологии, абы застосовывать Да, я этим всем интересуюсь. И, возможно, в скором времени даже буду строить новый дом, именно настоящий эко-дом. Mm -hmm. Я и так живу, по сути, в эко-доме, потому что у меня деревянный дом, вот. но мне этого недостаточно. Я хочу чего-то более другого, продвинутого. Как выходит у двух артистов, которые гастролюют, потому что у вас родина артистов, как вас выходит и за будинком доглядати, и гастролювати? У нас большая семья. Когда мы не можем этого делать, то, конечно, нам помогают все наши родственники, семья, плюс есть человек специальный, который, э, ну, в общем, смотрит там за всем тем, за чем нужно смотреть. Что ты делаешь сама? Что ты умеешь делать? Ну, например, каждую среду приезжают вы, ну, вы, вывозят мусор. Я беру большой мусорный бак и вывожу его за ограду.